рисование я беру, оно лишнее. Это что ж такое? Тест уже снимает. Все это загибает место. Да господи, это хватит падать! Пиздец, понимаешь, сейчас. А я вот подопила, их куда-то девать. Особенно тест много занимаю. Это не мое. Зачем вы копил копилки? Мам! А можно вопрос, зачем мы копим копилки? Покупаем, что ли, Кирилл? Вот реально, зачем мы копим деньги? А? Для чего? Мы же ничего не покупаем, согласен? На всякий случай рисование возьму. Ой, краски возьму. Это всякий случай. Да. Собирай портфель, да? Зачем я это беру? Мне места не хватает уже. Ну, хотя бы уже тестов не будет. Это ура! Согласен, Зи. Тесты, это да, устанешь.